Здравствуйте! В эфире информационная программа «Настоящее время. Азия». В пражской студии я, Динара Аргин. Сегодня в выпуске. Перестановки на местах. Президент Казахстана реорганизует министерство. Какие ведомства появятся, какие упразднят. А главное, зачем это делается. Системные изменения надо начинать с права на участие в управлении делами государства, с права на голосование. Прицельный снос. Туркменские власти продолжают сносить дома в самом центре Ашхабада. Жильцам разрушенных домов предлагается пожить или у родственников, или знакомых. Строго по лимиту. Нацбанк Таджикистана расследует халатное ведение дел в крупнейших банках страны. Выдача денег гражданам строго ограничена. Мы 3 года назад деньги положили на депозитный счет. Сейчас хорошо, что банк стал выдавать деньги. С понедельника по пятницу приходим получать. Отрицательный рекорд. Узбекистан признан одним из самых коррумпированных государств в мире. Какое место заняли страны Центральной Азии в ежегодном отчете Transparency International? Как мы видим, в тех государствах мира, где прижились автократичные лидеры-популисты, индекс коррумпированности действительно стремится вниз. Новострой в Кишлаке. Таджикские власти решили строить высотные дома в сельской местности. Эксперты утверждают, что это не только непрактично, но и невыгодно. Таджикский народ не может жить без скота. Если построить многоэтажки, то нужно еще выделять земли под хлеб. Условия создать надо. В Конституцию Казахстана, возможно, будут внесены изменения в рамках процесса перераспределения полномочий между ветвями государственной власти. Предполагается наделить правительство дополнительными исполнительными полномочиями в сфере экономики. При этом в компетенции президента останутся основные вопросы обороноспособности, внешней политики, государственного управления, защиты Конституции и обеспечения эффективной работы между ветвями государственной власти. В свою очередь, кадровые изменения в правительстве и создание новых органов управления могут быть переданы в компетенцию самого правительства и парламента. Президент Нурсултан Назарбаев в своем выступлении отметил, что процедуру выражения недоверия членам правительства со стороны палат парламента следует упростить. По его мнению, это усилит контроль законодательной власти над исполнительной. Казахстанский лидер подчеркнул, что идет на сознательное решение делегирования своих полномочий и делает это лишь для того, чтобы построить более эффективную модель управления государством. Уже в скором времени президент намерен вынести на всенародное обсуждение проект конституционных реформ. Прежде всего нужно ставить вопрос о выборной системе. Без свободных и честных выборов, без открытых партийных списков, когда граждане голосуют не за партию, а за членов партии конкретно пофамильно. И в парламент формируется из числа тех кандидатов, которые набрали наибольшее число поддержавших их голосов. Без этого все остальное не сработает. Потому что сегодня парламентский состав настолько идентичен, он настолько однороден, настолько зависим от тех, кто позволил им каким-то образом оказаться в парламенте, он ничего решать не будет. Поэтому системные изменения надо начинать с права на участие в управлении делами государства, с права на голосование. ЧП на железнодорожном вокзале Астаны. Из-за сильных порывов ветра и обильного снегопада на перрон обрушился металлический навес. Конструкция упала на один из вагонов пассажирского поезда, который должен был отправиться в Лениногорск. По счастливой случайности никто не пострадал. И вагон, и контактная сеть электровозов не повреждены. Первый путь сейчас не принимает. Отправка пассажирских поездов проводится через второй, третий пути. В кратчайшее время мы восстановим движение поездов. Не стойте, сейчас крыша вот эта помнется, она влево может уйти, демонтаж когда дернут. Дальше отойдите сюда. По данным Казахстанского комитета по чрезвычайным ситуациям, в Астане 26 января объявлено штормовое предупреждение. Из-за сильного ветра в школах столицы отменены занятия для учащихся с 1 по 9 классы. Также перекрыто большинство автотрасс, соединяющих города северного региона Казахстана. 27 января в 6 областях ожидается снег, метель, сильный ветер и понижение температуры ночью до 35 градусов мороза. Сотни жителей туркменской столицы остались без крова. Городские власти снесли их дома, но взамен жилья не предоставили. Оставшимся без крова градоначальники предложили пожить у родственников до решения их квартирного вопроса. Снос жилых массивов в Ашхабаде – обычная практика. Городские власти предпочитают жильцов заранее не уведомлять о разрушении их домов. Так произошло и на этот раз, несмотря на то, что люди остались без жилья посреди зимы. Власти Ашхабада объясняют снос сотен жилых массивов
банков обустраиванием столицы. Время на сборы практически не дают. После вручения оповещения представители мэрии требуют освободить помещение в срочном порядке. На улице уже дожидается пригнанная техника. После сноса жителям приходится поспешно по бросовым ценам распродавать стройматериалы, оставшиеся после сноса их домов, а также большую часть имущества, так как унести с собой все не представляется возможным. А те, кому все-таки удается получить квартиры, сообщают, что новые жилища непригодны для проживания. Правоохранительные органы Таджикистана начали расследование деятельности 4 банков. Речь идет о кредитных операциях на сумму порядка 152 миллионов долларов. Об этом заявил в ходе пресс-конференции председатель Национального банка республики Джамшед Нурмахмадзода. В прошлом году 4 финансовых учреждения страны, 2 из которых являются локомотивами финансовой системы Таджикистана, прекратили выдачу кредитов и выплаты по депозитам. Правительству республики пришлось принимать решение о выпуске ценных государственных облигаций на сумму порядка 490 миллионов долларов для капитализации этих банков. Иначе экономика Таджикистана могла бы впасть в тяжелейший финансовый кризис. Подробности в репортаже нашего корреспондента из Душанбе Анушервона Арипова. Мы 3 года назад деньги положили на депозитный счет. Сейчас хорошо, что банк стал выдавать деньги. С понедельника по пятницу приходим получать. Мне очень нужны были деньги, вообще вот особенно вот эти полгода. И то, что был вот такой ажиотаж, что вот не хватало денег, там все. Сейчас уже сказали, что дали надежду. Сейчас, что уже вот будут выдавать деньги. Сотни граждан Таджикистана сегодня стремятся в 2 крупнейших банка страны – Агроинвестбанк и Тоджиксодиротбанк, чтобы забрать проценты с вкладов, которые они не видели с осени прошлого года, или закрыть счет. Но полностью деньги пока не выдают. Со вкладов максимальная сумма выплат в сутки составляет всего около 3000 сомони или $380. Также увеличен лимит банковских карт до 1000 сомони в сутки или немногим более $125. Вкладчики и клиенты данных банков рады и этому. В октябре-ноябре люди могли получить не более $12,5 в день, а в декабре только 75. В основном причина вот это те банки, которые создали вот эту проблему, в основном они неправильно управляли активами, неправильно выдавали кредиты без анализов рисков и другие негативные причины были, которые банки пришли к такому состоянию, финансовому состоянию. Банковский кризис начался в стране в прошлом году, когда сразу 4 финансовых учреждения, 2 крупных и 2 поменьше, не смогли погасить задолженности перед своими вкладчиками и партнерами. Основные причины – неправильный менеджмент и непогашенные кредиты, что привело к дефициту наличности. В отношении некоторых выданных кредитов, некоторых негативных явлений со стороны самых вот этих банков, Агробанка, Тоджиксодиротбанка, Тожпромбанка, я, если не ошибусь, более на 1 миллиард 200 миллионов сомони материалов выданных кредитов переданы правоохранительным органам. Ну, по мере их ответственности они будут отвечать перед законом. Правильно они выдавали кредиты, правильно они провели анализ бизнес-проектов и других документов, которые требуется при выделении кредитов. Поэтому окончательную оценку дадут правоохранительные органы. Чтобы спасти банки и экономику Таджикистана, правительство страны приняло постановление об эмиссии ценных бумаг на сумму в $490 миллионов в национальной валюте. Национальный банк выделяет эти деньги постепенно. Скорее всего, процесс растянется на несколько лет. А вернуть их проблемные финансовые учреждения должны по строго согласованному графику в течение 5 лет. В частности, Таджиксодиротбанк получит 2 миллиарда 250 миллионов сомони, Агроинвестбанк 1 миллиард 70 миллионов сомони. Ценные бумаги поступили в Национальный банк и будут выделяться по необходимости. Неплатежеспособность банков также привела к крупным проблемам у компаний и частных предпринимателей, имевших расчетные и депозитные счета в этих финансовых учреждениях. Из-за невозможности управлять финансами сотни фирм и компаний вынуждены платить крупные штрафы по налогам. У нас с налоговым комитетом было много встреч и бесед по этому вопросу. Я верю, что мы придем к положительному решению. Вины предпринимателей нет, что вовремя банк не перечислил налоги.
По словам чиновников, банкиры обещают ускорить выход из кризиса привлечением инвестиций и вкладов, проведут необходимые реформы. Но насколько это реально, непонятно, говорят эксперты. Будут ли граждане страны доверять банкам, которые находились на грани банкротства и устояли только благодаря государственной помощи? Я являюсь клиентом Агроинвестбанка, и последний год как у банка начались проблемы, я не стала рисковать и не стала вносить деньги в депозит НАСЛ, который я открыла для своего ребенка. Деятельность финансовых учреждений, которые чуть не довели экономику Таджикистана до кризиса, теперь будет жестко контролироваться главным финансовым регулятором страны. Будет проводиться постоянный мониторинг работы и реализации полученных у государства денег. Анушер Арипов, Насим Исамов. Настоящее время. Таджикистан. Власти Узбекистана внесли изменения в налоговый кодекс страны и обложили налогом ремесленников, занимающихся народным промыслом. До конца прошлого года они были освобождены от налога. Сократился и официальный список народных ремесел. К примеру, в качестве ремесла больше не признаются гравюрное дело, зодчество, ручное ткачество, шитье одежды и обуви. Эти виды деятельности теперь относятся к индивидуальному предпринимательству. Ежемесячный взнос для этих мастеров составляет более $200. Многие изделия практически полностью создаются в кустарных мастерских. Однако, несмотря на тяжелые условия производства и высокий налог, на камеру ремесленники предпочитают не жаловаться. Маргилан – это город мастеров-ткачей. Благодаря этому ремеслу у меня есть работа, и я могу обеспечивать свою семью. Я горжусь своей профессией. Узбекские власти не забыли и тех ремесленников, которые остались в официальных списках. Они также обязаны вносить средства в казну. Это фиксированная сумма в $10. Для жителей Узбекистана это половина минимальной заработной платы. В случае неуплаты налогов взыскание задолженности будет проводиться принудительно. Руководство Узбекистана уверено, что эти изменения повлияют на развитие национальной экономики и повышение благополучия населения. Далее в программе. Отрицательный рекорд. Узбекистан признан одним из самых коррумпированных государств в мире. Какое место заняли страны Центральной Азии в ежегодном отчете Transparency International? Как мы видим, в тех государствах мира, где прижились автократичные лидеры-популисты, индекс коррумпированности действительно стремится вниз. Новострой в Кишлаке. Таджикские власти решили строить высотные дома в сельской местности. Эксперты утверждают, что это не только непрактично, но и невыгодно. Таджикский народ не может жить без скота. Если построить многоэтажки, то нужно еще выделять землю под хлеб. Условия создать надо. Узбекистан назван самой коррумпированной страной на территории постсоветского пространства. Такую оценку республики дала международная организация Transparency International в опубликованном ею индексе восприятия коррупции. Всего в списке 176 стран. Узбекистан находится на 156-м месте. На 2 места выше Туркменистан и Зимбабве. Это 154-е место. Таджикистан и Уганда на 151-м. Кыргызстан занял 136-ю строчку, а Казахстан разделил с Россией, Украиной, Ираном и Непалом 131 место. Среди бывших республик СССР самые высокие места в индексе, а значит являются наименее коррумпированными странами, заняли Грузия 57 место и Эстония 22 место. Индекс восприятия коррупции – это оценка международными институтами уровня коррумпированности власти в конкретно взятой стране. Организация Transparency International выпускает свой индекс ежегодно с 1995 года. Вот как руководитель организации связал политическую ситуацию с результатами коррупционного рейтинга. Как мы видим, в тех государствах мира, где прижились автократичные лидеры-популисты, индекс коррумпированности действительно стремится вниз. Они вошли во власть и пообещали бороться с коррупцией, но на самом деле ничего для этого не делают. Они лишь ухудшают ситуацию, пытаются потушить последние очаги демократии и ущемляют свободу прессы. ПАСЕ потребовал от России освободить украинцев, режиссера Олега Сенцова, журналиста Романа Сущенко, а также снять обвинения в адрес крымских журналистов, которых Россия назвала сепаратистами. Парламентская ассамблея Совета Европы одобрила резолюцию нападения на журналистов и свободу СМИ в Европе, подготовленную украинской делегацией. Кроме этого, делегаты из Киева предлагают добавить к резолюции 2 пункта о российской агрессии. Назвать ее, цитата, «главным риском для дестабилизации ситуации с безопасностью». Также предлагается привлечь внимание к тому, что запрет на въезд на Украину для ряда россиян соответствует международному праву. Речь идет о тех, кто замечен в пропаганде.
Свои поправки предложила и группа пророссийских крайне левых депутатов из разных стран. Они предлагают избегать формулировки «российская агрессия» и хотят заменить ее на, цитата, «гражданская война». Также стоит упомянуть, что ПАСЕ на годичный срок избрала украинского депутата Георгия Логвинского на должность своего вице-президента. Мы связались с ним, чтобы получить комментарий недавних заявлений президента ПАСЕ вернуть Россию в Ассамблею. Пророссийские высказывания не являются здесь в этом зале новыми. Они существуют 3 года, и 3 года мы продлеваем санкции в отношении Российской Федерации. Вторая вещь. Господин Аграмун действительно придерживается взглядов, что российскую делегацию нужно вернуть в парламентскую ассамблею Совета Европы. Но вместе с этим он декларирует, что Крым это является оккупированной территорией Украины. Россия не рискует. Они пытаются изменить часть нормативных документов в ПАРЕ с целью того, чтобы нельзя было вводить вообще санкции в отношении делегаций. Сегодня мы заблокировали такие инициативы. Российская Госдума во втором чтении одобрила закон о декриминализации нетяжких побоев в отношении близких родственников. Авторы поправок утверждают, что это исправит юридический парадокс. Сейчас шлепок собственного ребенка по закону может наказываться строже, чем потасовка с незнакомцем на улице. Однако критики поправок считают, что декриминализация побоев в семье лишь усугубит ситуацию с домашним насилием. Подробнее Екатерина Бучнева. Дать ремня за несколько тысяч рублей скоро официально можно будет в любой российской семье. Госдума приняла во втором чтении закон о декриминализации побоев близких родственников. Под поправки попали действия, которые, цитата, «причиняют физическую боль, но не влекут последствий». За них наказывать будут штрафом от 5 до 30 тысяч рублей, арестом на 15 суток или 120 часами исправительных работ. Но только если побои применялись впервые. У нас в Российской Федерации в законодательстве действует принцип презумпция невиновности родителей. Этот принцип далеко не во всех странах западных разделяется. Мы считаем, что родитель, как человек, который исходит прежде всего из добрых побуждений к ребенку, нацелен на лучшее для своего ребенка. Спикер Госдумы Вячеслав Володин назвал это исправлением ошибки. Декриминализацию 116 статьи, переводящей все нетяжкие побои в разряд административных нарушений, Дума приняла еще прошлым летом. Исключение сделали лишь для побоев в отношении близких родственников. Закон о шлепках нарушил принцип соразмерности. Внутрисемейные побои по степени общественной опасности стали более опасными, чем побои чужих людей. За шлепок близкого лица до 2 лет лишения свободы, за шлепок чужого административное наказание. Авторы поправок уверяют, они за укрепление семьи. Но критики считают декриминализацию побоев в семье карт-бланшем на домашнее насилие. Во время слушаний у здания Госдумы проходили одиночные пикеты. Протестовать в 15-градусный мороз вышли исключительно женщины. Я считаю, Госдума делает катастрофическую просто ошибку, потому что жертвы и так не обращались в полицию. А им и так говорили: бьет, значит, любит, сама виновата, не выноси ссоры за сбы. А теперь это будет просто критическая масса вины на плечах жертвы и поддержка насильника. И насилие будет, оно, даже если будет сокращаться статистика, будет означать, что жертвы просто стали снова молчать. По данным МВД, ежегодно в России от домашнего насилия страдают более 50 тысяч женщин. Этот показатель каждый год растет на 5 тысяч. Но это лишь вершина айсберга. На горячие линии центров поддержки жертв домашнего насилия обращаются в 10 раз больше, то есть более 500 000 женщин. При этом, по словам юриста Алексея Паршина, как правило, жертвы просят помощи только после 7 случаев избиения. Оно приведет только к росту и безнаказанности этих преступлений, потому что административная ответственность, она, во-первых, не действенная, а во-вторых, административная ответственность, она истекает раз в год. Раз в год можно жертву абсолютно безнаказанно. Юристы отмечают, специального законодательства о домашнем насилии в России вообще нет. Екатерина Бучнева, «Настоящее время». Власти Таджикистана решили кардинально изменить облик сельской местности. Вместо небольших частных домов планируется строительство многоквартирных 9-этажных зданий. Чиновники заявляют, что таким образом можно сэкономить землю и увеличить территорию под сельхозугодья. Нужны ли жителям деревень такие квартиры и кто их себе сможет позволить? Репортаж Анушервона Арипова. Таджикский народ не может жить без скота. Если построить многоэтажки, то нужно еще выделять земли под хлеб. Условия создать надо, жизнь народа улучшить. Но вот с водоснабжением у нас здесь тяжело.
Джамулиддин уже 30 лет живет в единственном 4-этажном многоквартирном доме в поселке Шуамбары в 40 километрах западнее Душанбе. В отличие от соседей и владельцев частных домов, у него нет приусадебного участка, а значит нет возможности иметь сад и огород, завести скотину и домашнюю птицу. В Таджикистане в сельской местности для большинства жителей земля – единственная возможность прокормить свою семью. Джамулиддин, его жена и дети живут только за счет его заработков за границей. Мы должны составить план строительства для поселков. Если сегодня на 12 сотках живут 2 семьи, то мы посчитали, что на этой же земле, если построить многоэтажки, можно разместить от 40 до 48 семей. Работы на селе почти нет. Сельские жители, даже те, у кого есть свой кусок земли, буквально выживают. Несмотря на это, таджикские чиновники решили, что в кишлаках нужно строить именно многоквартирные дома до 9 этажей. 93% площади страны приходится на горную местность, и землю якобы нужно экономить. За последние 25 лет под жилищное строительство в сельской местности было выделено более 120 тысяч гектаров земли, что почти в 2 раза больше, чем за 70 лет советской власти. В сельской местности у нас многодетные семьи, и нормальную жизнь им обеспечивают только приусадебные участки. Каждому человеку нужен приусадебный участок, обязательно огород, выращивать овощи, чтобы были фруктовые деревья. При традиционно низких зарплатах в сельской местности именно земля помогает выжить этим людям. Эксперты считают, что без частных домов и приусадебных участков уровень жизни в сельских регионах резко снизится. А если и строить там многоквартирные дома, то не более 3 этажей. При этом все равно придется выделять минимум по 4 сотки земли под хозяйство. Нельзя не учитывать опасность землетрясений. Здания строятся у основания холмов и гор. Решение этих проблем потребует больших расходов. Строительство сопряжено с большими сложностями. Отопительная система, водопровод с питьевой водой, канализация, система очистки сточных вод. Такие у нас особенности городов. Плюс это очень дорого. Ни в ближней, ни в дальней перспективе. Вопрос строительства многоэтажных зданий в сельской местности вообще не должен подниматься. Эксперты говорят, что многоэтажные и многоквартирные дома, если их строить согласно всем стандартам и учитывать сейсмичность Таджикистана, получатся практически золотыми. Такие квартиры попросту никто не купит. Может получиться, что цена на это жилье даже будет выше, чем в крупных городах, в том числе и в столице. Однако решение уже принято. Правда, реальных сроков начала строительства пока нет. Анушер Вонарипов, Фарзон Машарипов, Насим Исамов. Настоящее время. Таджикистан. И в заключение о необычном визите акул в Израиль. Десятки хищниц приплыли к берегам города Хадера. В чем причина такого редкого для Средиземноморья явления, в репортаже Рейтер. Десятки белоперых и песчаных акул степенно кружат у северных берегов Израиля. Огромных рыб длиной до 10 метров привлекает сюда тепло. Горячую воду сбрасывают в море турбины электростанции города Хадеры. Редкое зрелище привело в эти места исследователей рыб, дайверов и фотографов со всей страны. Они использовали дронов и подводные камеры, чтобы запечатлеть хищниц. Это поразительно. Стоишь на берегу и наблюдаешь за ними. Другого такого места нет. По крайней мере, не в Средиземноморье. Акулы исчезают по всему миру. И, пожалуй, худшее место, чтобы быть акулой – Средиземноморье. Популяция стремительно уменьшается. А здесь акулы так близко к берегу. Скопление акул привлекает и туристов. Многие хотят исполнить давнюю мечту и поплавать среди хищников. Но власти предупреждают, несмотря на то, что акулы ведут себя мирно, людям следует заботиться о своей безопасности и не забывать об уважении к морской фауне. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в социальных сетях и смотрите на сайте currenttime.tv. Мы встретимся с вами завтра в это же время. Всего доброго.